dance electric vibes, here we go. Feel the energy rush in the video flow, creating magic, making memories. You gotta know. Привет, привет, мои любимые девочки! Добро пожаловать в мой новый влог. Сегодня у нас четверг. Я недавно приехала с тренировки. Так сложно теперь вставать, просто вы не представляете. Сейчас у нас уже так похолодало, и я сплю с открытым окном, и особенно под утро становится так довольно уже прохладно. И вот этот халатик, который я показывала в прошлом влоге, он просто невероятно спасает. Он такой мягкий, такой теплый, и так здорово, что он длинный. Я, в общем, ношу его уже целую неделю, просто каждый день. Конечно, днем в нем жарковато, но вот вечером после ванны дойти до кроватки и с утра, когда так прохладненько, вот просто настолько он уютный. В общем, очень-очень рекомендую. Все лень делать всю эту неделю, потому что серо, пасмурно, темно, и, конечно, это очень влияет на состояние. Я много раз рассказывала, что я такой солнечный человек, мне нужно солнце. Когда его нет, мне все прям очень тяжело. И вот на тренировке вставать рано утром и ехать вообще неприятно. Но после тренировки, вот я думаю, что вы слышали много раз, что хорошее настроение — это правда. Настолько... Вот я иду просто до машины, я еще так специально далековато паркуюсь, мне там идти, наверное, минут 7 пешком, ну, чтобы прогуляться, да, шаги лишними не бывают. И вот у меня прям, я иду и улыбаюсь, вот настолько хорошо. Главное после тренировки, девочки, вот если вы придете домой и сядете, там, не знаю, в телефоне, там что-то зависнете, это очень плохо, потому что потом сложно будет раскачаться. Я по себе много раз замечала, после тренировки надо сразу выливаться в день. Не знаю, как это работает. Так, в общем, я собралась, удобненько оделась и надеваю пончо моё из лайм. Очень мне оно нравится. У нас как раз прохладно, и оно из 100% шерсти, насколько я помню. В принципе, в нем довольно удобно, оно такое тоненькое и не колется. Кстати говоря, что тут по составу, вот я забыла. Да, 100% шерсть. Люблю шерсть, она тоненькая. Я, кстати, вчера купила в Массимо красивый такой кардиганчик, тоже из 100% шерсти. Хочу еще из кашемира, но ищу рукава. Но дорогой кашемир Массимо. Ну, в смысле, просто я планирую поехать в Польшу, поэтому думаю, что купила бы там. Ну, посмотрим, если нет, то куплю, наверное, у нас, может быть, в Манго еще, и в Лайме тоже бывает кашемир. В общем, такой балахон, шарф, можно сказать, но он никуда не свалится. У него очень красивый такой молочный цвет, и мне нравится носить его именно с атласными этими вот шелковыми брюками. Это вот разность фактур мне очень нравится. Я решила, что этот влог у нас с вами будет шопинг-влог. Пойдем посмотрим, что интересного продается. Я долго думала, в какой торговый центр съездить, потому что мне очень хотелось посмотреть и Лайм, и Зарину показать, и Села. Я, кстати, была в Села, вставлю вам на днях, снимала там совсем немножечко, правда, для вас, но все равно сняла, потому что купила там 2 классных костюма. Вот хочу сейчас тоже зайти что-нибудь посмотреть. Значит, Лайм, Манго, Села. Хочу зайти в Золотое Яблоко. Ну, посмотрим, как будет. Решила, поеду в галерею. Торговый центр, он находится прямо в центре. Центр в центре, ну вы поняли. А уже в каком-нибудь из следующих влогах сходим с вами в Массимо и в Зару. В Заре я была вчера, ничего интересного такого не было. Вот как раз проходила, мы с Олей после пилатеса заходили. Я как раз присмотрела что-нибудь интересненькое. Есть ли смысл снимать, и как-то мне ничего не понравилось. В общем, сейчас покажу свой образ полностью. Сумку беру. Что у меня интересного на шопинге, девочки? Ничего, кошелек. Надеюсь, ничего покупать не буду. Но кто знает. Мне просто таких запланированных покупок как-то особо нет. Телефон, понятное дело, вот эта вот малышечка-расческа, очень удобная в маленькую сумочку. Я ее покупала в Таиланде в магазине Watson. Ну, где во многих странах есть Watson, поэтому можете зайти посмотреть. От камеры всякие штуки тяжелые, много места занимающие. Очень рекомендую. Это шапочка для душа. В примерочных, пожалуйста, девочки, используем. Никому из нас неприятно примерять грязные вещи в тональном креме. Вот еще должна быть салфеточка. Бывает, знаете, от дезодоранта остаются какие-то белые пятна за собой. Нужно убрать, я считаю. Поэтому шапочки не только на тарелку используем, но и на лицо. Очки. С очками неприятная ситуация у меня произошла. У меня есть очки Фенди, черненькие такие с стразиками, но я думаю, вы поняли, какие. Я их как-то редко носила, и тут что-то увидела на ком-то в Инстаграм, думаю, так, надо надеть их. Не могу найти, представляете?
Не понимаю. У меня просто есть отдельный ящик для очков. Я туда сразу, когда прихожу, перекладываю очки. Что-то я вообще не помню. Я бы точно брала их с собой в отпуск, и я точно помню, что я, когда собирала чемодан, я их положила в сумку. То есть у меня там в сумке лежало, наверное, 4 пары очков, ну и в чемодан. Но когда я приехала, я не знаю, куда я их делала. Будет очень грустно, если я их потеряла, потому что они очень дорогие. С собой беру сегодня Миу-Миу. Солнца как будто бы нет, но если вдруг оно выйдет, я буду готова. Так, мой образ полный рост. Так удобно, что здесь есть зеркало. Мне очень нравятся вот эти брючки, что они такие, ну, с блеском, да, из-за ткани. И вот это вот сочетание фактур. Я уже об этом говорила, но неважно. В общем, мне это очень нравится. Сумочка. Так, жду такси 7 минут. Ладно. Кстати, я до сих пор не выбрала эту лампу. Не знаю, который влог уже говорил. Я вообще просто о ней не думаю. Но, если честно, мне уже просто смешно. Потому что я здесь часто снимаю. И эта лампа на фоне. Просто из-за эстетики нужно взять и ее где-то найти. Я просто смотрю, мне ничего не нравится. А прям, чтобы выбирать на это, нужно потратить много времени. А нужно сразу 3 сюда, в спальню и в детскую. Но так как у нас помимо вот этих вот ламп очень много других источников освещения, мы просто ей не пользуемся, и, ну, нет такой необходимости, да, что вот прям она обязательно нужна. Но визуально, конечно, вот эта вот лампа, это я просто, девочки, я читаю все ваши комментарии, я все вижу, мне безумно приятно, большое спасибо. Я, вы знаете, очень люблю и ценю вот это вот наше здесь сообщество, и эта обратная связь, она для меня действительно очень важна. Большое спасибо. Я просто под предыдущим влогом увидела такой комментарий, тоже про эту лампу. Я не помню дословно порядок слов, но там было что-то написано, там, халат важнее, там, лампы, условно, да? Висит лампа Ильича, мне так сказали. Я люблю посмеяться над собой. Вот вообще, я сама над собой... Ну и вообще, в принципе, я довольно такой веселый человек. Очень такой позитивный, ну, на мой взгляд. И я над собой могу пошутить по-всякому, и по-доброму, и не очень. Я вообще никогда не обижаюсь. Я очень чувствую вот эту токсичность, когда написано по-доброму или когда по-злому. Я хочу, чтобы здесь вот было у нас максимально такое дружелюбное сообщество. Я снимаю исключительно как для подружек, я вижу здесь своих друзей. И действительно, все, что от меня исходит, это все как для моих подружек. И не подружки... Зачем вам это надо? Мне это не надо, и вам это не надо. Поэтому если просто вам что-то где-то там хочется что-то такое вот токсичное, негативное написать, вы можете это сделать, и меня это нисколько не обидит, но просто вот я заранее говорю вам, что мы друг другу не нужны. Вот и все. Я просто помню, тоже был такой один комментарий, когда мы только въехали в эту квартиру, и буквально неделю, наверное, здесь жили, и нам отключили горячую воду. Саша был в Лиде, отключили горячую воду. Мы вообще, естественно, с переездом не думали про все мелочи, потому что хватало очень много... Ну, квартира была полностью пустой, никакой там техники, ничего не было, и у нас как бы хватало других забот, и вот про воду мы вообще не думали. Ее там отключали, наверное, дня на 3-4, но неважно, и кто-то мне написал. Ну да, важнее купить контейнеры для косметики, что-то такое, чем бойлер. Что значит важнее, друзья? Короче, все, я не люблю негатив, не будем на этом заострять внимание. Все, встретимся с вами в примерочной. Надеюсь, я сейчас никого не обидела, я точно не пыталась, просто такой вот мой ответ. Если вам... Я всегда говорю и буду говорить, если вам что-то не нравится, я вообще сейчас не про себя, а про вашу жизнь, только вы можете на нее повлиять. Если вам не нравится какой-то человек в любой соцсети, тем более в жизни, просто исключите его из своего поля. Все. Не представляете, как будет хорошо сразу. Начинаем с магазина Lime. Я заприметила эту сумку еще в Москве, но, кажется, не снимала для вас. Посмотрите, какой красивый у нее коричневый цвет, такое актуальное плетение. В целом она выполнена очень хорошо. Уже в примерочной. Давайте смотреть, что мне понравилось. Так, дорогие, я в магазине Lime. И надеюсь, что меня будет слышно. Я собрала 2 образа. Первый из них, такой вот верх, мне понравился. Я, естественно, собирала то, что мне понравится. Если честно, выбор как-то не очень большой. Но мне очень нравятся такие свободные жилеты. Он трикотажный, здесь составит 32% шерсти. И примерила я его вместе с вот этими штруксовыми брюками. Мне они очень нравятся, к сожалению, они мне большие. Это самый маленький размер XS. Но он прям огромный на меня. Конечно, можно спустить и носить его прямо на бедрах, но тогда они как-то не так сидят. Но все равно они как бы велики, хотя по бедрам мне нравится. Я люблю, чтобы они были такие свободненькие. Я очень люблю такие свободные
спокойные, расслабленные образы. Брюки прям классные. Я вчера хотела подобные померить в Массимо, только там, по-моему, они из натуральной ткани. Не знаю насчет того, как они будут носиться, потому что мне кажется, что они со временем могут вытягиваться в коленках, могут затираться. Ну, в общем, такая ткань, она, конечно, еще увеличивает в объеме, но я как бы на это не смотрю. Я, в принципе, ношу все такое. Джинсы мои обычно такие довольно огромные, поэтому они в любом случае увеличивают. Но меня это не тревожит. Цвет, конечно, шикарный. Как же мне нравится коричневый. Вот, к сожалению, я думаю, что даже если бы я взяла и ушила сзади, ну, кстати, посадить их можно. Но я просто не уверена, что они вот мне прям нужны. И к ним еще я взяла, я просто так старалась, чтобы сочеталось все между собой. Еще взяла куртку примерить. Я вам артикул оставлю и наверх, и на брюки. Вот сейчас показываю курточку, чтобы не забыла. Я обожаю, влюблена просто во все коричневое. Вчера в Массимо тоже взяла в таком коричневом цвете. Кардиган. Это вот прям мои цвета, несмотря на то, что они сейчас очень популярны и актуальны. Этот цвет коричневый для меня это база. Я очень люблю все такое коричневое, бежевое. Ну, вы знаете, такие натуральные цвета. С моей сумкой тоже классно. Я бы сюда, конечно, надела какие-то Челси, понятное дело, не вот эти туфли. Но очень мне нравятся эти брюки шикарные. Куртки тоже такой красивый цвет. Но что-то я не понимаю по ее длине. Она и не длинная, и не короткая. Какая-то, ну, наверное, нужно, чтобы она была покороче все-таки. Не знаю. Ну да, вот примерно как-то так. Но она по ощущениям, ну, у нее, во-первых, хорошая цена для куртки. И цвет красивый, воротник вот этот такой прикольный. Вот. Ну, в принципе, может быть, с какими-то леггинсами и высокими сапогами такая куртка прикольно смотрелась. Но в этот образ нет. Мой микрофон, как обычно, все портит. Сюда возьму. Но это такой красивый жакет. Он в полоску. Такой довольно мелкий. У него такой темный синий красивый цвет. Здесь уже вся одежда моих размеров. И, в принципе, жакет, ну, мне, конечно, немножко свободен в талии, но очень даже хорошо. И мне очень нравится, как здесь вот выполнен воротник. И вот этот вот, это вот, как это назвать, лента. Очень стильно. Ее вообще можно снять, можно убрать, но она так довольно стильно, расслабленно смотрится. Классно, с какими-то даже обычными джинсами. Круто, но мне нравится или вот так, или вокруг шеи на один оборот. И следующий магазин, в который я зашла, это Stradivarius, и здесь меня поразило большое количество действительно актуальной обуви. Очень красивые пары. К сожалению, не все они натуральные, но если для вас это не проблема, или, например, вот такие ботильоны я не носила бы каждый день, а так, знаете, точечно в какие-то образы, то почему бы и нет. Очень мне понравились вот эти вот босоножки, такие в стиле Сен-Лоран, красивый цвет. И каждый сезон я напоминаю вам, что здесь всегда можно найти актуальные казаки в разном исполнении. Это может быть и кожа, и замша, и разная высота каблука, и разная длина самого сапога, так что сюда можно приходить за казаками. Еще мне смело. Очень понравились эти ботильоны, у них такой красивый темно-коричневый цвет. Этот каблучок-рюмочка просто обалденный. Вот такая форма сейчас наиболее популярна. Я встречаю во многих брендах именно с таким носиком. И такой совсем маленький каблучок, они будут очень удобные. Также это очень хороший цвет. Мне кажется, с темными джинсами, синими будет замечательно. Ну, в принципе, с любым цветом. А эта сумка, девочки, кстати, натуральная. Очень хорошо смотрится. Я в поисках подобных сапог только из натуральной кожи. У меня были такие же из Zara. Надеюсь, их повторят. И вот эти тоже мне очень понравились. Беру их на примерку. И еще одна красивая пара. Тоже в таком интересном цвете. Очень высокий каблук, не знаю, как в них можно ходить, я уже давно такие не носила. Понравилась эта модель сумки, очень такая винтажная, в стиле Гуччи, состаренная, немножко как будто бы уже поношенная. Для определенного гардероба можно присмотреться. Если вы модница, то вот такой вот широкий ремень, тоже такой как будто бы старинный, носить на бедрах, тоже добавит вам стиля, но это, к сожалению, не мое. Так, смотрим, что понравилось мне. Мне очень понравился жакет. Сейчас такие жакеты очень актуальные. У него красивый цвет, и к нему я еще нашла юбку. Она, кстати, с шортиками, очень удобная. Она не прям в облипочку, поэтому хорошо садится на низкой посадке. Я бы сюда добавила, конечно, еще колготки, возможно, какие-то коричневые, их можно найти в конто тоненькие, либо просто черные обычные. Показываю вам артикулы. На мне вся одежда в размере XS.
Также здесь были высокие сапоги в таком же коричневом цвете, но без каблука. Но мне так захотелось примерить вот эти вот черные. Они бы отлично вписались в мой гардероб. Но, если честно, пока стояла в них, мои ноги устали. Не знаю, наверное, неудобная колодка, потому что я бы не сказала, что я чувствую каблук. Ну, в общем, этот образ мне очень понравился, особенно с юбкой. Не совсем для меня характерен, но очень мне приглянулся. Но это мой фаворит. К сожалению, в магазине темно и не совсем виден цвет этих джинс. Он такой темный, насыщенный, синий. Они на низкой посадке. Я, если честно, не очень люблю такую посадку, но смотрятся они просто обалденно. Такой красивый, правильный клеш. В этом сезоне как никогда популярны такие джинсы. И если бы посадка была чуть повыше, я бы взяла их для себя. И мне очень нравятся эти джинсы в сочетании именно с этим красивым глубоким коричневым цветом жакета. Также на мне ботильоны, которые я вам показывала ранее, они шикарные. А мы уже переместились в магазин «Манго». Здесь уже тоже представлена осенняя коллекция, все очень красивое. Мне нравятся здесь украшения. Смотрите, какой классный чокер. Мне кажется, его можно носить на две стороны. Достаточно стильный, как мне показался, тренч. Он такой в форме немножко бомбера. Я всегда обращаю ваше внимание на сумочки в «Манго», потому что они прекрасного качества, хорошо сделаны, хорошо носятся и очень актуальные. Аксессуарная группа здесь тоже шикарная. Смотрите, какие красивые береты. Очень люблю жакеты из «Манго». У меня достаточно много их в коллекции, они хорошо носятся, особенно если купить их на скидке, выловить в вашем размере, когда сезонные распродажи, то вообще просто песня. И здесь тоже, смотрите, какие красивые босоножки. Боже, я влюблена в Также них. Всегда стараюсь обращать внимание на премиальные коллекции у брендов. Там, как правило, хорошие составы, шерсть, шелк, кашемир. Кстати, в этом сезоне также очень популярен такой вот красивый розовый в кардиганах, в каких-то свитерах, и очень много шума наделал подобный кардиган из кос. Очень понравились эти серьги, такие минималистичные, кажется, но при этом очень-очень акцентные. Также есть обычные такие свитерочки из кашемира, симпатичные ремни, и мне очень понравились яркие носочки. Мне кажется, будет прикольно, если они немножко будут выглядывать, когда вы садитесь. Пальто в разных цветах с содержанием шерсти, такого прямого, свободного кроя. Я не примеряла, но на вешалке смотрятся они хорошо, и цвета тоже симпатичные. Я знаю, что очень многие любят джинсы из «Манго», но на меня они, к сожалению, вообще никогда не садятся. Хотя я очень хочу примерить модель Матильды. Кажется, говорят, что они хорошенькие. Показываю вам здесь черную сумочку, она еще есть и в светлом исполнении. Мне очень она понравилась. На самом деле я ее уже давно заприметила. Она такая тоненькая, легкая, очень стильная. Раньше часто покупала очки в «Манго». Они довольно бюджетные, очень всегда стильные, классно садятся и, конечно, защищают от солнца, что самое главное. Также показываю вам здесь казаки, которые мне понравились. Прекрасный цвет будет смотреться, в принципе, хорошо с любыми джинсами и брюками. Мы с вами переместились в Зарина. Довольно часто сюда заглядываю. Здесь такой очень базовый ассортимент, лаконичный. Я такое люблю. Но в этот раз особо ничего не приглянулось, но обратила внимание на этот прекрасный кардиган. Красивый, серый, и у него хорошая длина. Он не будет таскаться по полу, как мой из Села. Очень приятный по качеству, мягкий. Мне кажется, будет красиво его подсобрать ремнем или просто вот так накинуть. И дома можно, и выйти куда-то, как верхний слой. В общем, шикарный. Еле удержалась, чтобы его не взять, но все таки подумала, что мне, наверное, он не нужен. Но если бы у меня не было моего белого длинного, я бы взяла его точно. Так, мы с вами в Села, и здесь тоже красивая премиальная коллекция. Кстати, в этот раз здесь очень много изделий из шерсти, из ангоры. Смотрите, какой красивый пальто, жакет из премиальной коллекции. Очень он мне понравился, и довольно нормальная у него цена, учитывая его состав. Здесь 77% шерсти. Красивые свитера из ангоры, но немножечко как будто колючие. Мне кажется, они очень классно будут смотреться с белой футболкой, когда, знаете, воротничок сверху виден. Такая вот небольшая многослойность, красивые цвета. Такие вот жилетки тоже понравились. Кстати, у меня подобный свитер в корзине в H&M лежит, только в сером цвете. Но я не помню, что там в составе. Но кажется, тоже что-то там с ангорой. Я обожаю трикотажные костюмы в холодное время года. Я думаю, что вы знаете, для меня это очень удобно, комфортно, тепло и нравится гораздо больше, чем спортивные костюмы. Такие расслабленные образы. Я могу пойти в таком костюме абсолютно куда угодно, добавить сверху какую-то шубку, дубленку, надеть уги или что-то подобное. И, в общем, мне прям супер комфортно. До весны я так и хожу.
Понравился мне костюм в сером цвете, прекрасная у него цена, но я взяла такой же бежевый и теперь грущу, что не взяла и серый, и влюбилась вот в этот темно-коричневый. Я его тоже взяла. На мне вся одежда в размере XS, но они сами по себе очень оверсайз, поэтому больше вам не нужно. Берите свой размер, он должен быть таким свободным, слегка бы я даже сказала огромным, но для меня это то, что нужно. Комфортно, повторюсь, очень удобно и, на мой взгляд, довольно стильно. Эта косичка меня свела с ума. Я тоже, скорее всего, сюда буду добавлять вторым слоем какую-то обычную футболку, чтобы она слегка выглядывала. Для многослойности, мне кажется, будет смотреться симпатично. Тоже прекрасные цены. Кстати, девочки, не забывайте, и Села, и Зарина есть на Wildberries. И, кстати, манго тоже, особенно на Ламоде. Я люблю заказывать манго. Девочки, я уже дома, и я ничего не купила, кроме золотого яблока. Сейчас покажу, что у меня здесь. Я человек запас, поэтому в запас взяла себе новый дезодорант от Uriage. Если честно, просто увидела в рекомендациях и решила, что я такой еще не пробовала, а значит нужно. Поэтому потом как-нибудь попробую. Именно, девочки, 3 капли, потому что бывает еще с одной. И я слышала, что одна не очень хорошая капелька, а вот там, где 3, прям супер. Мне еще из того, что можно купить, ну, в смысле, не где-то за границей, а на месте, очень нравится Виши, который с такой зелененькой крышечкой. Очень мне он нравится, 2 раза я его покупала, и сейчас он тоже у меня есть. Так, дальше взяла такую пену с лавандой от Эколосье. Оля моя сказала, что очень приятный аромат. Ну, правда, хороший. Ну, лаванда на вечер прям очень хорошо. Что у меня здесь еще? Вот такая вот пудра. Это вообще типа сухой шампунь. Я тоже купила по отзывам, увидела очень хороший отзыв. Если честно, сразу добавила в корзину и не понимала, что это такое. И мне как-то было жалко, потому что продукт довольно дорогой. В Европе это все стоит намного-намного доступнее, но у нас реально дорого, это 190 рублей белорусских. Это не бюджетно. Я думала, что это аэрозоль, а оказалось, что это пудра, ее хватит на 1000 лет, поэтому почему бы и не попробовать. Я люблю такие штучки. Говорят, что очень хорошо именно на ночь использовать, то есть на ночь нанести, на утро, допустим, если там тренировка какая-то или что, и отлично сохраняется чистота, свежесть волос. Попробуем. У меня длинные волосы тяжелые, и мне их мыть каждый день. Ну вот вообще, мне просто нет такого количества времени. Мне реально полдня потратить, чтобы их помыть, посушить, уложить. Обычно я мою через день, иногда раз в 3 дня. Смотря, что у меня было в промежутке, там есть какая-то тренировка. Ну, обычно я мою после тренировки голову, но, например, если это какой-то пилатес... Вообще, я очень редко потею, прям, чтобы потеть. То есть у меня нет такой особой предрасположенности, поэтому, в принципе, ничего там такого критичного с моей головой не происходит. Но все равно после тренировки они какие-то некрасивые. Они не то, что не свежие, они просто некрасивые. Хочу попробовать. Я люблю всякие такие штучки. Взяла такую расческу, потому что мне нужен был именно такой наконечник. Я где-то свою потратила. Потеряла. Потратила — это такое белорусское слово, наверное, да? Так, и такую вот взяла миниатюрку, крем для кожи вокруг глаз. Вообще этот бренд, оказывается, очень популярный. Вы знаете, что я свой уход такой вот прям, который постоянно использую, не какие-то единичные такие продукты, а вот такой базовый покупаю своего косметолога по назначению, да. Но я так много вижу отзывов на этот бренд, и он довольно бюджетный, и у них вообще бывают такие вот миниатюрки, можно купить, что-то попробовать. В «Золотом яблоке» я покупала. Я очень хочу купить у них крем для кожи вокруг глаз с таким железным наконечником. Говорят, что он очень классный, такой типа заполняющий морщинки. В «Золотом яблоке» не было. И хочу от этого бренда купить крем для шеи и зоны декольте. Мне хочется, чтобы был такой отдельный. И зашла вчера на страничку к своему косметологу, она там делает разные подборки, и увидела тоже у нее этот бренд просто в каждой подборке. Поэтому это именно профессиональная косметика, но очень хорошая у нее цена. У меня уже есть несколько таких продуктов, которые я хочу у них вот купить, но что-то ничего не было. А еще увидела у них там классная какая-то пенка. Пенка или гель для умывания. Но не было. Ой, смотрите, какой малыш. Кстати, очень удобно с собой брать. Поездки. Попробую, в принципе, для кожи вокруг глаз его хватит еще и на очень надолго. Если понравится, куплю полный формат. Еще. Значит, я купила на прошлой неделе, но давайте сначала с этой. Я еще в отпуске покупала себе эту вот пенку для умывания. Это классный бренд Skin 1004, и мне очень нравится их сыворотка, вот я которую брала. Это бестселлер бренда. И
Взяла еще попробовать пенку для умывания. Она мне не понравилась. Вернее, как, она классная, хорошая, но она не вечерняя. То есть, если вы утром умываетесь пенкой, я утром умываюсь только водой, поэтому мне она как бы не нужна. А вот вечером я снимаю макияж сначала дисками, ну, пэдами своими, да, которые пропитаны такой вот мицеллярной водичкой, и потом вторым этапом обязательно умываюсь каким-то гелем, пенкой. Так вот, я заметила, что после нее у меня грязное лицо. Ну, в смысле, салфетка вся еще в макияже, в остатках макияжа. Мне такое не подходит. Поэтому на утро супер, или, может быть, мужу отдам. Или вот кто утром умывается, тому хорошо. Ну, как бы, я так... Даже если бы я умывалась утром, я, скорее всего, использовала бы свой вечерний продукт. И взяла тоже, у меня в корзине лежала, у кого-то видела много раз от Comfort Zone. Хорошая пенка, понравилась. Хорошо она очищает, она очень мягкая, вообще не сушит. Но мне все-таки больше нравятся мои гели, которые я покупаю у своего косметолога. Это Comfort Zone, тоже хороший бренд. Но до пользы вряд ли буду покупать еще раз. Потому что, во-первых, не очень удобно, что ее открывать нужно. Мне нравится, когда нажимаешь. Но так в целом вообще нет никаких нареканий. Она мне отличная, супер, классный продукт. Но чтобы что-то попробовать новенькое, только из-за этого я ее купила. Все, ничего. Что я тут потратила? Что тут сколько что стоило? Нет, девочки, у меня не такой чек. Он общий, так что не скажу. Такие вот небольшие уловки. Уловки? Улов. Так, дорогие, новый день. Я собралась, и буквально через 10 минут мы выезжаем, повезем Бонечку на стрижку. Сами пока пообедаем где-нибудь. И я покажу вам маленькие посылочки с Wildberries. Кстати, девочки, у меня новый микрофон. Я его сейчас тестирую. Он подойдет и для камеры, и для телефона, и их 2. Так что когда-нибудь... Когда я буду с кем-то снимать влог, его тоже будет хорошо слышно. Итак, первое, что я заказала, это 2 пары, на самом деле я думала одна, таких японских перчаток для уборки. Они, во-первых, очень эстетичные, красивые, а во-вторых, они внутри мягкие. Я не знаю, что это такое, но это очень приятно. Надо приучать себя делать уборку в перчатках. Я, к сожалению, грешу этим делом. Потом от этих средств эти руки, знаете, такие неприятные. У меня размер S. Саша пришел, смотрит на мои перчатки. Так что оставляю вам ссылочку, потому что ручки нужно беречь, а они еще и такие симпатичные. Очень-очень приятно внутри. И еще одна очень действительно нужная покупка. Покажу, как выглядит моя аптечка. Вот так. Это кошмар. Тут просто все подряд. Какая-то аптечка из путешествий. Я в такую маленькую, знаете, все подряд. Потом такая вот у меня из Fix Price. Тут тоже все подряд. И в итоге это просто в каком-то контейнере безобразно вот так вот выглядит. Так что я решила, что это дело нужно исправить. И нашла на Wildberries удобную, как мне показалось, аптечку. О! Смотрите, какая. Она довольно большая. По-моему, есть еще побольше. И она такая довольно функциональная. Так, теперь видно и меня, и аптечку. В общем, вот так она выглядит. Здесь несколько таблетницы даже сверху. Ничего себе. Класс. Удобно. Например, для каких-то витаминов, БАДов, чтобы не открывать всю аптечку. Здорово. Здесь, в общем, несколько отделений. Как тут открывается это? Надо разобраться. Сейчас, девочки. Прошло 5 дней. Так, вот так она открывается. О, Саш, смотри. Ой, что-то работает это все. Все, понятно. Ну, прикольно, она такая довольно вместительная. Здесь одно такое большое отделение, и здесь еще такие вот небольшие контейнеры. Закрывается это дело. Ой, божечки, разобраться бы. Как-то не все очень легко, если честно. Открывается, понятно, закрывается. Все. В общем, надо поиграться, разработать ее, скажем так. Ну все, да, теперь она хорошо открывается и закрывается. Так что сейчас буду наводить порядки, оставляю вам артикулы, потому что
Уверена, что не у меня одной так безобразно хранятся лекарства. Хотя я знаю, что некоторые, наоборот, за этим очень следят, но я дошла только сейчас. Все. Нам уже и собираться нужно. У меня, кстати, на сегодня новый кардиган из Массимо, из 100% шерсти. Я его надела с такими белыми джинсиками. Очень такой тепленький и при этом тоненький. Шерсть. Люблю. Мы уже ждем Бонечку, как обычно. В Эрбере мы всегда, когда в Минск-мире, ждем Бонечку. Приходим сюда. Заказали обед. Мы тут всегда берем одно и то же. И у Бонечки стрижка 2 часа, но, к сожалению, Саше через час нужно уехать на встречу, поэтому я буду ждать ее уже одна. Может, куда-нибудь прогуляюсь? Тут такая хорошая погода сегодня. В общем, Саша всегда удивляется, потому что, мне кажется, каждый раз, как первый раз, это действительно огромные, гигантские порции. Такие красивые тарелочки. А у меня панкейки, но в этот раз они шоколадные. Шоколадные с шоколадом. Такая милая тарелочка. Что приятного нам аппетита. Привет, мои любимые девочки. У нас сегодня суббота. Вы у меня стоите на кране. Поэтому я надеюсь, что вы не упадете. У нас сегодня суббота, я только что из душа умыла свои волосы в процессе сушки сейчас. И сегодня использовала снова, дала второй шанс этой маске. Ну, как второй, я планировала ей воспользоваться, вот этой вот от Фина. Я говорила, что она супер питательная, очень популярная. Это... Я ее купила во Вьетнаме, но на Wildberries тоже продается, но мне кажется, что нужно быть предельно осторожной, потому что как-то она там подозрительно выглядит. Не знаю. Я думаю, что в каких-то магазинчиках, проверенных с корейской, там какой-нибудь вот азиатской этой косметикой, с хитами, должно быть все хорошо. У меня в запасе целых 2 банки. Я везла просто полчемодана этих масок. Мне кажется, несмотря на то, что вот я в первый раз попробовала, помните, я вам говорила, что она настолько напитала мои волосы, что мне просто пришлось перемывать, они не сохли. Они все были такие прям очень-очень маслянистые. Просто мне не нужно было так много увлажнения. У меня, в принципе, сами по себе не сухие волосы. Вот. И в этот раз я нанесла ее буквально меньше минуты, может быть, секунд на 30, и совсем немножко. Пока я еще не досушила, но вроде бы нормально. Вроде бы нормально. Посмотрим. Сейчас сделаю быструю сушку, быструю укладку. И у нас сегодня суббота сейчас. 11:20 уже, боже. Как-то быстро время идет. Поедем с мужем в ателье. Мне нужно наконец-то сдать обстричь, хотела сказать. Обрезать, подрезать брючки, подложить. Там мужу нужно на ламоду кроссовки забрать. Хотела еще в Фикс-пресс заехать, взять запас салфеток. Я езжу туда не часто, но сразу покупаю много-много салфеток, всякие бумаги, бумажные полотенца, вот такое все. Много всего там такого покупаю. А вечером мы идем в кинотеатр на Дракулу. У меня весь Инстаграм в отрывках из этого фильма. Я вчера скинула Саше. Он купил билетики на сегодня. Что вечером пойдем. А еще из таких вот... Я думаю, что все смотрели уже «Формулу-1» в кинотеатре. Если она у вас до сих пор идет и вы не были, обязательно сходите. Такие классные впечатления, нам очень понравилось. Мы, правда, ходили еще месяц назад, наверное, но я, по-моему, вам не рассказывала. Очень-очень красивый, интересный фильм. Он долго идет, но как-то время пролетело вот так, и потом такие самые приятные впечатления. Знаете, бывают после кинотеатра, едешь домой, и вот какие-то такие непередаваемые ощущения. После просмотра, в общем, нам очень понравилось. Ну, друзья наши ходили тоже. Им очень понравилось.
Так, девочки, обещала показать вам, что у нас тут изменилось в кладовке. Тут, кстати, стало очень много места. В общем, вот нам установили такой шкаф. Ой, я до сих пор, блин. Вот знаете, пока не снимаешь, на какие-то вещи просто не обращаешь внимания. Вот здесь вот нужно заняться. В жизни не видно, а на камере видно. Вот этот вот клей здесь была, этикетка наклеена на шкафу. Ну, в общем, неважно. Представьте, что ее здесь нет. В общем, прекрасно встал сюда шкаф. Мы специально оставили место вот здесь, чтобы в случае чего добраться до этих, где вода стекает. Я думаю, вы поняли. Вот поэтому вот так у нас вышло. Изначально, я так понимаю, планировалось, что на этой стенке, как я вам рассказывала, будут стоять стиральные и сушильные машинки, но мы решили, чтобы было больше свободного пространства. Его здесь сейчас действительно очень много, потому что когда вот здесь вот стояла сушилка и стиралка, вообще сюда вот прям просто так вот пройти, было не очень комфортно. Так у меня такой получился дополнительный хозяйственный шкаф, несмотря на то, что у меня все вот эти вот хозяйские штучки были вот здесь. Мы, кстати, сняли ручки, их тоже нужно докупить, потому что эти ручки мы поставили в прихожую, в шкаф. Потому что не нашли точно такие же. Сюда уже как бы что угодно купим. И сюда нужно еще ручку купить. И здесь тоже нужно навести еще порядок. Если честно, я так особо не организовала, как мне нравилось бы. Здесь стоит лестница, ведро, там всякие пылесосы. Такое. Вот здесь вот мне удобно добраться сразу до средств для стирки. Здесь у меня кондиционеры, мои порошки, и там сзади тоже различные порошки, отбеливатели, то, чем я пользуюсь реже, и какие-то запасы. А там наверху у меня тоже все средства для уборки. И для ежедневной уборки у меня такая корзина, то есть я просто ее достаю, а там уже сзади тоже какие-то запасы и то, чем я пользуюсь реже. Естественно, наверху тоже то, чем я пользуюсь реже. Здесь тоже, девочки, надо все навести. Знаете, просто так поскладировала, надо все организовать, чтобы это симпатично смотрелось. Там наверху у меня какие-то штуки. Робот-мойщик окон, который, естественно, я пользуюсь редко. Там у нас гамак здесь вот лежит, здесь пароочиститель, там какие-то запасы бумажных полотенец. Здесь я хочу купить красивые корзиночки. Вообще, я хочу купить много красивых корзиночек. Все это только нужно организовать, чтобы мне нравилось это визуально. Но не абы что, нужно все измерить. Здесь у меня какие-то тряпочки лежат, здесь в этом контейнере губки, запас губок здесь, тоже там туалетная бумага, запасы. Короче, вот так надо это все красивенько организовать, но в целом я очень довольна, как получилось. И здесь действительно прям так вот, просторно. Конечно, сложно показать, но прям отлично. Поэтому мы рады. Шкаф этот вот, конечно, идеально сюда вписался, потому что мест для хранения много не бывает. Вот. Такая теперь у нас постирочная, удобная. У меня тут как раз сушится белье. В прайсе на кассе увидела такой вот шоколад дубайский. 7 рублей за 62 грамма. Очень вкусный сам шоколад молочный. В принципе, такой неплохой. Шоколад можно попробовать. 7 белорусских рублей стоит. Что, дорогие, будем с вами прощаться. Я, как обычно, благодарю вас за ваши пальчики вверх. Желаю вам самой-самой прекрасной недели и увидимся совсем скоро. Пока-пока.